Его улыбки задерживались немного дольше. Его поза казалась легче. Казалось, будто с плеч свалился какой-то невидимый груз, возможно, временный, возможно, эмоциональный. Будь то окружающая обстановка, люди вокруг него или просто момент внутреннего комфорта, Тахион выглядел по-настоящему спокойным. Естественно, фанаты снова связали это чувство с Чонгуком. Потому что в отношениях Тахиона и Чонгука, и, как считают многие фанаты, счастье одного человека часто отзывается в другом, даже на расстоянии, даже без прямого взаимодействия, это не что-то объявленное, это то, что чувствуется. И поэтому сегодняшняя история вышла за рамки самого события. Речь шла не только о моде, речь шла не только о Селин, речь даже не о домыслах, речь шла об эмоциях. Речь шла о том, как одно появление может одновременно вызывать восхищение, тепло, ностальгию и тихую радость. Тэхён всегда выбирал более тихий путь. Он не объясняет себя публично, он не проясняет ситуации, он не гонится за вниманием. Вместо этого он оставляет фрагменты, маленькие мимолетные моменты, которые глубоко резонируют с теми, кто обращает на них внимание. Взгляд, запомнившийся комментарий, сдвиг энергии, который невозможно точно назвать, но который явно ощущается. На мероприятии Селин Тэхён не пытался ничего доказывать, он не пытался что-то сказать. Он просто был самим собой, спокойным, уверенным, комфортным. Его взаимодействие с Пак Богомом добавило еще один слой к истории этого дня. Оно показало сторону Тэхёна, которая ощущалась как уравновешенная и уверенная. Такая легкость приходит не от одобрения, а от внутренней стабильности. Это напомнило фанатам, что комфорт не обязательно должен быть громким, чтобы быть значимым. Слова Чонгука снова всплыли в коллективной памяти фандома. Это короткое замечание о том, что Тэхён и Селин хорошо подходят друг другу, теперь приобрело более глубокий резонанс, не потому, что это было доказано, а потому, что оно звучало искренне, как будто это сказал человек, который интуитивно понимает природу Тэхёна, даже издалека. Реакция фандома на предполагаемую ревность Чонгука следовала тому же эмоциональному тону. Она не была резкой или вызывающей разногласия. Она была нежной, знакомой, теплой. Отражение давней эмоциональной близости, а не конфликта. Возможно, именно поэтому отношения Тэкука остаются разными. Их связь не строится на драматических заявлениях. Она выживает и растет благодаря постоянству, благодаря повторяющимся, незаметным закономерностям. Пока эти закономерности остаются узнаваемыми, история продолжается. Сегодня Тэхён стоял под светом софитов на Селин. Завтра на другой сцене может стоять Чонгук, но невидимая нить, связывающая их, остается. И пока поклонники чувствуют эту нить в запомненных словах, общих эмоциях и тихих моментах, Тэхён будет продолжать занимать особое место во многих сердцах. В конечном счете сегодняшний день ощущался как фрагмент, который многое объяснил без необходимости объяснений. Тэхён не был там для того, чтобы произвести впечатление. Он не был там, чтобы привлечь к себе внимание. Он просто был там, спокойным, уравновешенным и в гармонии с окружающим миром. Этого было достаточно. Если вы тоже это почувствовали, если заметили эти едва уловимые изменения и тихие эмоции, поделитесь своими мыслями в комментариях. Часто самые честные размышления исходят от тех, кто действительно наблюдает. А если вы хотите и дальше следить за этими маленькими значимыми историями, теми, которые могут ускользнуть от камеры, но остаются в памяти, не забудьте поставить лайк этому видео, подписаться на канал и включить уведомления, потому что Тэкуку никогда не нужна была большая сцена, чтобы казаться настоящим. Иногда достаточно одного маленького момента, чтобы чувство достигло самого сердца. Спасибо, что досмотрели до конца. Увидимся в следующей истории. Оставайтесь нежными, будьте внимательными и продолжайте замечать тихие моменты, потому что они часто говорят больше всего. Привет, Арми! Бывают дни, когда одно лишь присутствие кажется заявлением. Дни, когда одно появление незаметно меняет атмосферу, не шумом или зрелищем, а чем-то гораздо более тонким. Сегодня был один из таких дней.
Ким Тэ-хён вернулся на публичное модное мероприятие в флагманском магазине Селин в Чхондаме, и с самого первого момента его появления стало ясно, что это не просто очередное запланированное приглашение. Энергия в зале изменилась. Не резко, не драматично, но безошибочно. Разговоры стали тише, внимание незаметно переключилось, как будто время замедлилось, позволяя всем присутствующим полностью осознать момент. Тэ-хён не спешил. Он не позировал чрезмерно, он не искал камеры. Вместо этого он шел неторопливым ритмом, уверенно и спокойно держась с уверенностью, которая казалась совершенно естественной. Выражение его лица было расслабленным, но задумчивым, ничего не выдавая, но вызывая тихое любопытство. Этот баланс между открытостью и сдержанностью всегда был одним из определяющих качеств Тэ-хёна. Каждая деталь его образа казалась продуманной, но не рассчитанной на результат. Крой его наряда, то, как ткань развивалась при его ходьбе, сдержанные аксессуары – все идеально сочеталось. Именно здесь Тэ-хён и Селин так естественно встречаются. Оба говорят на языке изысканности, не полагаясь на излишества. Их химия не требует объяснений, она ощущается инстинктивно. На этом мероприятии аура Тэ-хёна была спокойной, но мощной. Он не пытался доминировать в пространстве и не сливался с фоном. Вместо этого он комфортно существовал в нем. И, как ни парадоксально, именно это тихое присутствие и привлекло внимание. Камеры следовали за ним без всякого повода, вспышки отражались от полированных поверхностей. Через несколько минут изображения Тэ-хёна начали распространяться на новостных лентах и социальных сетях по всему миру. Но этот момент никогда не был только о моде. По мере того, как развивались события, наблюдатели заметили нечто не менее поразительное. Тэ-хён общался с актером Пак Богом. Их взаимодействие казалось непринужденным и искренним. Они не просто стояли рядом, создавая видимость дружбы. Они были вовлечены в разговор, разговаривали, слушали, обменивались легкими улыбками. Их язык блага говорил о близости и взаимном уважении. В их близости не было ощущения игры, никаких преувеличенных жестов, просто непринужденность, естественная дистанция, которая говорила скорее о комфорте, чем о формальности. Камеры СМИ как раз запечатлели эти моменты, но больше всего тронули не сами изображения, а чувства, стоявшие за ними. Фандом отреагировал тепло, восхваляя их взаимодействие как пример зрелой, основанной дружбы. Никакой драмы, никакого зрелища. Просто тихое тепло. И как это часто бывает в подобные моменты, в дело вступила память. Фанаты вспомнили слова Чонгука, сказанные им во время одной из прошлых трансляций. Это не было сенсационным комментарием, это не было подчеркнуто или повторено. Чонгук просто, почти между прочим, заметил, что Тэ-хён и Селин очень хорошо подходят друг другу. «Идеальная пара», — сказал он, без всяких пояснений. В то время это казалось мимолетным наблюдением, сегодня воспринималось как прозрение. Стоя на мероприятии Селин, собранный, уверенный, совершенно непринужденный, Тэ-хён, казалось, без труда воплотил слова Чонгука, и фанаты начали связывать эти фрагменты воедино. Появились комментарии. Чонгук был прав. Он увидел это раньше нас, как будто он уже знал. Постепенно фокус внимания в фандоме сместился. Речь уже шла не только о Тэ-хёне и Селин, это было о Чонгуке. Появились игривые сообщения, знакомые давним фанатам. Чонгук смотрит это. Наверное, он ревнует. Но это была не ревность в традиционном смысле. Это была ревность Тэ-кука, та, которую фанаты узнают мгновенно. Нежная, теплая, основанная на эмоциональной близости, а не на обладании. Ревность, которая больше похожа на нежную заботу, чем на неуверенность. Больше на привязанность, чем на соперничество. И в этот момент динамика Тэ-кука вновь проявилась. Не громко, не прямо, но безошибочно. Тэ-кук никогда не полагались на гранд-жесты, их история всегда жила в тонких срезах, запомненные слова, тихая поддержка, неусрабное понимание. Даже когда они физически не вместе, их связь часто ощущается через закономерности, которые фанаты наблюдали на протяжении лет. Что сделало это событие еще более интригующим? Сам Тэ-хён. Многие заметили, что его энергия отличалась от предыдущих появлений, более открытая, более расслабленная, более полноценная.